Проблема с приложением будильник в смартфоне HTC. Приложение часы в смартфоне HTC, виджет которого находится на одном из рабочих столов, объединяет в себе сразу несколько полезных устройств. Часы, будильник, секундомер и таймер. Это очень удобно, но иногда с данным приложением могут возникать проблемы. А именно, может не сработать будильник, хотя вы установили правильное время, но при этом телефон был заряжен и включен, но будильник почему-то не сработал. Рассмотрим, в чем заключается проблема. Дело в том, что по умолчанию в смартфонах HTC в будильнике включен режим повтора только на будничные дни. Если вы, видимо, производитель решил, что в выходные вам вставать попросту не надо по будильнику. Если вы задаете время, то у вас вот здесь повторить стоит понедельник, вторник, среда, четверг и пятница. Вы не замечаете этого, просто устанавливаете время, жмете готово и ждете звонка будильника. А его нету, потому что сегодня, например, суббота или воскресенье. А для того, чтобы в такую ситуацию не попасть, просто выбираем повторить, либо не повторять, выбираем режим значения, либо ежедневно. Если ежедневно, то будильник будет срабатывать в данное время. Если его не деактивировать каждый день, вам придется его самому отключать. Если вы же установите не повторять, то будильник раз сработает в один день и все. Потом, если вам нужен будет снова данный будильник, вы его просто активируете. Вот в принципе и все. А так будильник, как правило, не глючит. То есть срабатывает, когда нужно, тогда он и срабатывает.